Приветствую всех, друзья, на моем канале. И вновь наша рубрика «Рассказы у камина». Сегодня я прочитаю рассказ из моей книги «Голова никогда не бывает пустой». Этот рассказ называется «Лесное озерцо». Посвящается Павлову дяде Коле. Со временем из человеческой памяти постепенно стираются воспоминания о ранних лет из той прошлой жизни, которая так быстро промчалась, где ты навсегда останешься ребенком, маленьким мальчиком, подростком, юношей. Но есть такие воспоминания, которые остаются с нами на всю жизнь. Иногда это просто снится или невзначай всплывает в голове посреди дня просто так. Казалось бы, ничего важного, ничего значительного. Но вот врезалось навсегда, и помнишь это до таких мелочей, и видишь эту картинку перед глазами, как будто это было вчера. Сейчас Сева глубоко взрослый человек. Тогда ему было 13. И он снова летом гостил у бабушки Маши дома в родном городе. «Хозяева, есть кто дома?» Это пришел дядя Коля, муж тети Тани. «Принимай гостиниц!» Баба Маша вышла навстречу зятю, а за ней и Севка. «Давай какое блюдо, что ли?» И дядя Коля достал из рюкзака увесистый пакет. Баба Маша быстренько подсуетилась, принесла небольшую кастрюльку. Дядя Коля вывалил из пакета содержимое. Оказалось, это была рыба. 5 чудеснейших карасей размером с мужскую ладонь. Они так свежо пахли тиной и ряской, а чешуя с золотом сверкала на солнце. У Севки перехватило дух. Ничего красивее он еще не видел. «Ну, зятек, угодил», — протянула баба Маша. «Откуда ж такое богатство?» «Да я давеча объезжал дальние посадки, искал делянки, где можно траву покосить», — начал рассказывать дядя Коля. «И наткнулся на маленькое озерцо. Слышу, что-то плещется и чмокает. Подошел поближе, а там рыбехи прямо пляшут по воде. Ну и решил на следующий день с удочками прийти. Вот и Татьяне принес, и вам вот». Дядя Коля пристально посмотрел на Севку и серьезно сказал: «Хочешь пойти на рыбалку? Бери отца, и завтра вечером выдвигаемся с ночевкой. Удочки и все, что надо, я приготовлю». У Севки глаза так и загорелись. «Можно я еще Стасика позову?» Стасик был лучшим другом Севки с самого детства. «Но только Стасика, больше никого», — пальцем погрозил дядя Коля. Ух, как быстро Севка добежал до дома друга, а он жил-то всего через квартал. Севка взахлеб пересказал рассказ дяди. Стасик довольно потирал руки в предвкушении, и друзья условились о встрече. Теперь надо было дождаться с завтрашнего вечера. День тянулся так медленно и долго, и чтобы побыстрее его скоротать, Севка решил пойти в гости к тете Тане и дяде Коле. Их дом в 10 минутах пешком от бабушкиного. Севке нравилось у них бывать. Дядя Коля тогда работал лесником. Дома они держали домашнюю скотину. Была корова, гуси. В огороде штук 5 улей. Из огорода был выход к маленькой речушке. Буквально в 10 метрах. И мостки. Эти деревянные мостки. С деревьев ветки склоняются так низко, почти касаются воды. И совсем рядом проплывает утка с утятами. Такие крохи, как игрушечные. Трава молодая, зеленая, прям таки сам бы ел. Сева часто помогал что-то по хозяйству, сено закинуть на сеновал, дровишек поколоть, конечно, в силу своих возможностей. Когда был банный день, с дядькой Мишкой таскали воду с колонки в баню. Баня досталась от прежних хозяев, старенькая,
топилась по-черному. После бани обычно пили чай с медом. Севка выпивал по 2 большие полулитровые кружки. Тетя Таня, жена дяди Коли, трудолюбивая, добрая, веселая женщина. Севке она напоминала почему-то Буратино. Ее светлые кудряшки так игриво выглядывали из-под платка на голове. Севка подсовывал под платок деревянные стружки колечком, вылитый Буратино. Наконец пришел вечер. Пораньше лечь спать, чтобы пораньше настал завтрашний день. Сон Севки. Это ему снится. Но это реальное воспоминание из детства. Когда дядя Коля и тетя Таня еще жили в бабушкином доме, зима, дядя Коля пришел с рыбалки, затащил в дом деревянный ящик на маленьких синих лыжах с веревкой, как на санках. Сам весь в снегу, шапка, фуфайка, кожаные варежки на меху, валенки в галошах, местами покрытые корочкой льда. Ящик сверху зашит куском войлока. Он служил как стульчиком и хранилищем для снастей и улова. Севке 5 или 6 лет. Прибежал посмотреть, что же принес рыбак. Дядя Коля торжественно с гордостью открыл ящик. Конечно, Севку распирал от любопытства и желания пощупать и потрогать. А там раки, огромные, окунь, чебаки, все подернуто инеем и запах реки. Этот запах, наверное, и есть запах детства. Но вот как будто все заволокло дымкой, образы медленно тают, голоса и звуки затихают, наступает глубокий сон. Или может совсем наоборот, пробуждение, но только уже через много-много лет. Наконец наступил долгожданный вечер собираться на озеро. Отчима Севки тоже звали Колей. Папа Коля полностью доверился дяде Коле в отношении рыбацких снастей, да и всего остального. Из еды взяли, конечно, картошки, чтобы запечь на костре, хлеба, соли, зеленый лук, да яиц вареных, огурцов и помидор немного. Стасик пришел после 5 часов. Дядя Коля сказал, что до озера примерно час езды на телеге. Добраться надо засветло. Решили выдвигаться в 18:30. Выехали из дома дяди Коли. Надо было переезжать через железную дорогу по переезду. Дальше через Сосновый Бор, а там лесом. Воронка, ласкательная эта ворона, старенькая лошадка, но шустрая. По лесной дороге трусцой шла хорошо. Колеса у телеги были надувные, так что было не тряска, комфортно. Севка редко бывал по эту сторону от железной дороги и этих мест почти не знал. С другой стороны же видел и узнавал знакомые места. Ямку, 2 маленьких озерка, первую, вторую, где часто купались в детстве. Дальше под железным мостом железку. Это тоже любимое место купания. Здесь вода почище, здесь Севка научился плавать. Элеватор, возле которого пахло чем-то кислым, прелым зерном и тучи голубей. Возле моста свернули направо, пересекли небольшой луг с высокой травой и углубились в чащу леса. Дорога становилась едва заметной. Иногда совсем пропадала, то вновь появлялась. Сейчас из лесочка выйдем и смотрите, где камыши. Туда и поедем, сказал дядя Коля. Так и есть. Как только выехали из чащи среди высоких трав и кустов, были заметны камыши. Их коричневые шоколадные бархатные палки-дубинки будто в кольцо выросли. Подъехали почти вплотную к камышам, только тогда можно было увидеть озерцо. Со стороны подъезда было удобное песчаное местечко, маленький пляжик. Озерцо было действительно очень маленьким, овальное, в длину метров 40, в ширину 30.
Пацаны нетерпеливо стали разбирать и готовить удочки. Послышались всплески. Один, второй, потом еще. Громко. «Ух ты!» – заухали мальчишки. «Смотри, смотри! Я видел, вот такой!» Дядя Коля распряг воронку и пустил пастись. Старая никуда не уйдет. Потом он, как опытный рыбак, не спеша приготовил рогатинки, чтобы установить удочки. Помог папе Коле. Пацаны же справились сами. Ну вот, закинули, уселись, смотрят на поплавки. Сейчас можно душу не томить. Рыба за день нагулялась, спать пошла. А вот на утренней зорьке мы ее потянем, сказал дядя Коля. И вправду, за весь вечер ни у кого не было ни одной поклевки. Разожгли костер, стало смеркаться. Тут и аппетит появился, перекусили. Мужички раздавили горькую, пока еще была прохладная. О чем они разговаривали, Севка даже и не прислушивался. Они со Стасиком лежали возле костра и просто смотрели в небо. Черные звезды мерцают, искрятся. Увидели одну падающую. Не заметили, как уснули. Утренняя прохлада и свежесть разбудила почти всех одновременно. Дядя Коля, приставив указательный палец к губам, жестом показал, мол, все делать тихо. Солнце еще не взошло, но было уже совсем светло и можно разглядеть озерцо хорошенько. Компания расположилась очень удачно. На самом берегу возле костра хватило места двоим – Севке и папе Коле. Стасик прошел немного вправо, в заросли кустарника, ступал осторожно, стараясь не шуметь и не хрустеть. Дядя Коля помогал папе Коле насадить червя на крючок, потому как выяснилось, папа Коля был совсем не рыбак. Снасти, то бишь удочки, были у всех классические. Удилище из бамбука, очень легкое, леска 0,3 мм, поплавок, гусиное перо, подкрашенное с верхней стороны красным лаком для ногтей, закрепленное двумя резинками от велосипедного ниппеля, грузило свинцовая или просто гайка на 5 мм и один крючок. Шестерочка или пятерочка. Наконец все рыбаки закинули свои удочки и внимательно уставились на свои поплавки, иногда поглядывая на соседние. Послышались первые всплески, даже заметно было саму рыбину. Легкая предрассветная дымка начала понемногу испаряться, усилился стрекот кузнечиков. Первым клюнуло у Севки. Поплавок нырнул под воду, всплыл, затем лег, через мгновение накренился и пошел вглубь. Севка умело подсек и потянул. Удилище изогнулось в букву «С», и Севка почувствовал, как оно затряслось у него в руках. Опытные рыбаки знают, что даже мелкий карасик туго идет. Сидит на крючке какой-то головастик, а такое ощущение, что тянешь рыбину на полкило. Севка был не то что опытный рыбак, но азы знал благодаря дяде Коле. Ловко выдернул добычу из воды и также ловко поймал на лету левой рукой рыбину за голову и за леску одновременно. «Есть!» — с гордостью радостно вскрикнул Севка. Карась с блестящей чешуей размером с ладонь чмокал ртом и, казалось, смотрел Севке прямо в глаза. Севка положил удилище на землю, аккуратно стал вытаскивать крючок из пасти. Как известно, карась глубоко заглатывает наживку, всасывает как насос. Чтобы не порвать леску, надо пощелкать по лбу рыбине. Как говорят, как будто помогает. Освободив крючок, Севка убрал карася во флягу с водой, заранее приготовленную в тени. Всплески участились, и началась просто пулеметная поклевка.
Каждый уже поймал по две, по три рыбины. А папа Коля устроил цирк. Как только где-то всплеск, он тут же закидывает туда удочку. Через 3 метра всплеск. Папа Коля бежит туда, в догонялки играл. Дядя Коля ему шипел с противоположного берега: «Сиди на месте, Николай, всю рыбу распугал». Распугать-то, может, он ее распугал, но это же не река, куда ей деваться. Но все же время поклевки самое лучшее — это раннее утро, и оно совсем недолгое. Папе Коле повезло, когда он пристроился почти вплотную к севке. Классический клевок. Поплавок нырнул, лег, накренился, повел. «Подсекай!» — вскрикнул севка. Папа Коля с силой, неуклюжим движением обеими руками мотанул удилище, словно борец, делающий бросок через бедро. Удивительно, как еще удочка не сломалась пополам. Рыбина не сорвалась, перелетела высоко через голову и приземлилась где-то в кустах. Севка помог освободить крючок, все насмеялись от души. Папа Коля расплылся в такой улыбке, будто он поймал не карася, а огромного бегемота. Но этот карась был, наверное, самым крупным из всех пойманных. Клев прекратился около 9 утра или даже раньше. Решили собираться. Перед отъездом искупались, вода, что парное молоко. Баба Маша, увидев улов своих мужчин, охала и ахала: «Вот какие молодцы! Славная будет жареха!» Севка со Стасиком договорились через пару дней снова пойти на озеро, но уже без взрослых. Чтобы было веселей, позвали братьев-близнецов Вовку и Валерку, тоже заядлые рыбаки. Но на этот раз, правда, улов был чуть поскромнее. Через день Стасик пришел к Севке с новостью: дядька Вовки и Валерки тоже хочет пойти на озеро в придачу с женой. Во взгляде Стасика было что-то хитрое. План созрел как-то сам собой. Когда шли лесной дорогой, все 6: Сева, Стасик, Вовка, Валерка, Женя и Таня. Это дядька с женой. Стасик постепенно стал прибавлять шаг, выдаваясь вперед. План был такой: по дороге, как начнет темнеть, оторваться от дядьки и резко свернуть в чащу леса. И это сработало. Заговорщики быстро устремились вглубь леса, подальше от дороги, благо местность уже знали хорошо. Стало темнеть. Когда Евгений догадался, что произошло, громко закричал: «Вовка, Валерка, что ж вы творите, гаденыши? Найду, ноги повыдергаю. Стас, это все ты, сучонок. Лучше не попадайся мне на глаза, башку оторву». Таня незаметно от мужа улыбалась и тихонько хихикала. Она поняла, в чем дело, и совсем не сердилась на мальчишек. Наверное, она была милой и доброй девушкой. Им ничего не оставалось, как только вернуться, пока еще совсем не стемнело, и можно было разглядеть дорогу. Стасик из всей компании был старше на год-полтора, выше ростом и крепким по телосложению, да и характером задиристый и дерзкий. Тогда как Вовка и Валерка против него выглядели малявками и побаивались его. Достаточно было слегка пригрозить, и они будут молчать. Севке и Стасу, собственно, было безразлично, что дома будет с братьями-близнецами. Не хотелось, жутко не хотелось, чтобы про это озеро знал кто-то еще. Наверное, пригласить братьев-близнецов было ошибкой. Но уже ничего нельзя было изменить, так и произошло. Через пару дней Стас пришел к Севке и рассказал, что видел опарышей. Так прозвали братьев-близнецов, фамилия у них была Опарины. Дядька им всыпал как следует, и они как миленькие отвели его к озеру.
Завтра на машинах толпой туда поеду, закончил Стасик. Короче, про рыбалку можно забыть. Давай на великах съездим, посмотрим, что они там будут делать, предложил Севка. Но Стасик отказался, сославшись на какие-то срочные дела. На следующий день, а это было воскресенье, в 8 часов утра Севка на велосипеде один отправился к озеру. Так жгло ему узнать, увидеть, что там и как. Выехав из леса на подходе к озеру, Севка заметил две машины. Жигуленок и Запорожец горбатый. Это была семья Опариных. 3 мужчин, 2 женщины и дети. Мальчик с девочкой лет 5-6. Севка оставил велосипед под кустами в лесочке, а сам решил подкрасться поближе, где были заросли камыша. Это оказалось совсем несложно, трава там была высокая, выше пояса. Но сердечко забилось чаще обычного. В глазах появился какой-то дикий огонек, как у хищника перед охотой. Женщины расположились на пляжике, на покрывале в купальниках, загорали. Дети рядом резвились у воды, бросали в озеро камешки, палочками ковыряли песок. Ну а мужчины занимались делом. 2 из багажника «Жигулей» вытащили большую сеть и стали ее распутывать и раскладывать на берегу. 3-й, видимо, занимался мотором у Запорожца. Ну все, сейчас пройдутся бреднем пару раз туда-сюда и хана. Про озеро можно было забыть, думал Севка. Он дождался, когда мужчины уже начали заводить сеть, стали по разным берегам и пошли по длине. Было видно, как рыба иногда выпрыгивала из воды. Местами было глубоко, и мужчины погружались почти до шеи в воду. 3-й ждал на выходе из озера с сачком на случай, если придется ловить прытких рыбешек. Когда сеть полностью вытащили на берег, к Севкиному удивлению, улов оказался не таким уж большим. В общем, всей рыбы наберется с 2 ведра. Мужики собрали улов и стали готовиться на 2-й заход. Дальше уже было неинтересно. И Севка собирался уползать, как вдруг над самой головой услышал шорох и хруст. Это была Татьяна. Она решила сорвать несколько камышин. Севка не заметил, как она подошла совсем близко, на расстоянии вытянутой руки. Он притаился и замер, а сердце билось, как колокол. Ну сейчас, если увидит, испугается до смерти, заверещит, убежать не успею. Мужики догонят и таких люлей наподдают. От этих мыслей голову сжало, как тисками, до острой боли. Сколько секунд или минут лежал так Севка, он не знал, пока не услышал голос Татьяны уже поодаль возле озера. Медленно отполз на безопасное расстояние, добрался до лесочка, отыскал велосипед и ватными ногами крутил педали до самого дома. А может, она и заметила меня? Думал Севка по дороге. Кто знает, может, сделала вид, что бы было, если бы Севку обнаружили. Теперь для Севки это навсегда осталось загадкой. Тайна из детства. На следующий год, когда Севка снова приехал погостить к бабушке, в первый же свободный день решил съездить к озеру. По пути были заметны значительные перемены. Дорога стала гораздо шире, а колея глубже. На подходе к озеру луг был аккуратно выкошен под ежик. Да и озера как такового уже не было. Вместо него осталась большая, заросшая водорослями и тиной лужа, пахнущая болотом. И неподалеку строились домики садово-огородного товарищества. Февраль 2021 год.
Книгу можно будет заказать по ссылке, которую вы сейчас видите. Ссылка также будет размещена в описании под этим видео. Всем удачи, до следующих встреч!